Так, это мое любимое мероприятие. Подъем кабины. Не этот. Вы поняли? Всегда, всегда смотрю эти видосы там в ТикТоке, в Ютубе, когда кабину поднимают. Вот это стрёмный момент. И на СТО, когда привозишь машину, всегда говорят, так, стойте тут, либо поднимайте кабину сами. Что если этот, что случится, мы ни при чем. Так, ну что, на нашем драконе с первых минут мы видим, что двигатель на месте. Двигатель на месте. Кабина поднимается. А что обычно при покупке смотрят на этом? На, на двигатель. На что будем дивиться? На что треба звернуть увагу, скажите? Вот если приедут покупать, что на что треба звернуть увагу, когда смотрят машину под капотом? Чи на месте? Чи на месте? Все. Вин на месте. Ты тут Рено и Вольво мотор, а не от Камаза. А, Так, все, не от Камаза. Вольвы. Ну, должен стоять вид Вольвы по документам. Так, комментируйте, что турбина на месте. Двигатель. Двигатель тоже. Все, ребятки. Кабина не пала. А это 50% успеха, я вам скажу, в нашем деле. Можно брать. Можно? Да. Всегда поднимайте кабину. Когда покупаете машину, это 50% успеха. Если не отпало, то все четко. Все, ребятки. Полный огляд. Ну, это первый раз кабину на ней поднимали. Даже я ее ни разу не поднимал. Кабину на этой машине. Поэтому хоть увидели, что там под капотом. Поэтому следуйте за нашим, э, за нашим каналом и вы узнаете, чи куплять цей автомобиль, чини ні.